Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире авторская программа «Закон, налоги, право» и я ее автор и ведущая Наталья Бельтюкова. Сегодня в рубрике «Юридическая помощь» мы рассмотрим законодательство по семейному праву, в частности вопросы права собственности на имущество супругов, брачный контракт, понятие гражданского брака и другие нюансы по данной тематике. Далее наша постоянная рубрика «Новости от Аркада Грант». И под конец программы анонс наших следующих передач. Многие из нас считают, что брак – это навсегда. Но, к сожалению, статистика свидетельствует о другом. Она говорит о том, что развод – обыденное явление во всех странах мира. Часто ситуация развода супругов усугубляется еще и разделом имущества. Чтобы избежать лишних проблем, многие юристы советуют заключать брачный договор. Он значительно упрощает сложившуюся ситуацию. Во всем мире брачный договор – это распространенная практика. Давайте разберемся, что представляет из себя брачный договор и какие его позитивные и негативные стороны. Брачный договор – это соглашение лиц, вступающих в брак, или соглашение супругов, определяющие имущественные права и обязанности супругов в браке или в случае его расторжения. Брачный договор может быть заключен еще до заключения брака, но в действие вступает только после заключения официального брака и заверения договора у нотариуса. Вы также можете заключить договор в любой момент уже во время семейной жизни. Брачным договором супруги вправе изменить установленный законом режим совместной собственности, установить режим совместной долевой или раздельной собственности на все имущество супругов, на его отдельные виды или на имущество каждого из супругов. Брачный договор регулирует только имущественные отношения, а это значит, что договор не регулирует обязанности по ведению домашнего хозяйства, общения с детьми после развода, распоряжения на случай смерти одного из супругов, поскольку брачный договор не может включать в себя элементы завещания. Брачный договор не дает права супругу ограничивать вашу свободу, волю, то есть все то, что Гражданский кодекс относит к личным неимущественным правам. Например, не допускается ограничивать право супругов на обращение в суд, то есть в договоре не может быть указано, что раздел имущества будет осуществляться только в соответствии с данным договором. Нельзя также обязать члена семьи оставить работу или отказаться от права на раздел имущества. Все личные неимущественные права, которые гарантирует вам Конституция, ограничить невозможно в брачном договоре. В соответствии с законодательством Украины супруги в браке владеют собственностью в равных долях. В случае развода их имущество, нажитое во время брака, делится пополам, за исключением тех случаев, когда у супругов есть несовершеннолетние дети. Имущество, приобретенное одним из супругов до брака, остается в его собственности. Брачный договор предполагает, что имущественные отношения супругов регулируются по их совместному усмотрению. Заключая брачный договор, муж и жена могут установить режим совместной, долевой или раздельной собственности на все имущество супругов, на его отдельные виды или на имущество каждого из супругов. Определить долю каждого из супругов в принадлежащем имуществе. Определить имущество, которое будет передано каждому из супругов в случае расторжения брака. Установить способ участия в доходах друг друга. Определить порядок несения семейных расходов, а также любые иные положения, касающиеся имущественных отношений супругов, но не противоречащие закону и не ущемляющие интересы другого супруга. К примеру, жена с маленьким ребенком на руках при разводе обязательно должна получать алименты. После подписания брачный контракт можно изменять, вносить в него дополнения, но все это делается по обоюдному согласию и обязательно должно быть заверено нотариусом. Гражданский брак за и против. Под гражданским браком подразумевается добровольное совместное проживание и ведение общего хозяйства двумя людьми. Есть достаточное основание утверждать, что с введением в Украине нового семейного кодекса государство признало существование гражданского брака. Ведь статья 3 пункта 2 гласит: семью составляют лица, которые совместно проживают, связаны общим бытом, имеют взаимные права и обязанности. И ни слова о регистрации брака. Но все же для людей, проживающих в гражданском браке, существуют некоторые особенности. Они связаны с рождением ребенка, с наследством
и разделом имущества. Согласно главе Семейного кодекса «Определение происхождения ребенка», права и обязанности матери, отца и ребенка основываются на происхождении ребенка от них, удостоверенном свидетельством РАГСа. Для регистрации малыша, рожденного в браке, достаточно только заявления одного из родителей. Никаких сложностей. Происхождение ребенка от мамы определяется на основании соответствующего документа из роддома, а отцом является ее муж, если, конечно, нет других претендентов. В случае же, если мать и отец ребенка – гражданские муж и жена, заявления одного родителя недостаточно. Ведь происхождение ребенка от отца определяется следующими способами. По заявлению матери и отца ребенка. Такое заявление может быть подано в ЗАГС как до, так и после рождения ребенка. Если заявление о признании отцовства не может быть подано лично, оно может быть подано через представителя или даже по почте, но при условии его нотариального засвидетельствования. Второй случай – по заявлению одного только мужчины, считающего себя отцом ребенка. Но это возможно лишь в случаях, если мать умерла, признана недееспособной, без вести пропавшей, лишена родительских прав, не проживает с этим ребенком не меньше 6 месяцев и не проявляет материнской заботы. Третий случай – по решению суда. Это происходит при отсутствии совместного заявления или заявления отца ребенка, а также в случае смерти мужчины, который признавал себя отцом ребенка, но не состоял в официальном браке с его мамой. Если гражданский муж и жена приняли решение прекратить совместное проживание и ведение совместного хозяйства, права их общения ребенка не должны ограничиваться. У отца остается обязанность выплачивать алименты на ребенка. Для подачи иска в суд о выплате отцом или матерью алиментов нужен стандартный пакет документов. В частности, должна быть приложена копия свидетельства о рождении ребенка с указанием отца, а в самом заявлении нужно изложить обстоятельства. Следует указать, что отец ребенка не принимает участие в его воспитании и содержании, нарушая таким образом норму закона, статью 180. Также важно указать доказательства этого, если они есть. Свидетелями могут выступать родные или соседи. Даже если прямых подтверждений нет, обязательно нужно отметить в заявлении, что вы живете отдельно, воспитываете ребенка самостоятельно и контактов с бывшим гражданским мужем не имеете. Веским же аргументом со стороны отца ребенка будет только фактическое подтверждение постоянной помощи в содержании ребенка, копии денежных переводов, чеки о покупке чего-нибудь конкретного для ребенка и так далее. Если он не сможет доказать, что регулярно материально поддерживает сына или дочку, суд своим решением обяжет его принимать участие в содержании ребенка путем выплаты алиментов. Это может быть определенная часть его доходов или твердая денежная сумма. Законодательством четко установлено, что рождение ребенка в незарегистрированном гражданском браке не влияет на объем его прав. Ребенок всегда при любых обстоятельствах является наследником в первой очереди. Что касается раздела имущества, то, как известно, делить можно только совместное имущество, но для этого кто-то должен признать его совместным. В новом Семейном кодексе есть статья 74. Она гласит: если мужчина и женщина проживают одной семьей, но не находятся между собой в браке, имущество, нажитое ими за время совместного проживания, принадлежит им на праве общей совместной собственности, если иное не установлено письменным договором между ними. Мало того, на имущество, являющееся объектом общей совместной собственности женщины и мужчины, которые не находятся между собой в браке, распространяются положения главы 8 Семейного кодекса, которая называется «Право общей совместной собственности супругов». То есть статья 74, по сути, приравняла в имущественном вопросе гражданских мужа и жену к законным зарегистрированным супругам. Однако надо заметить, по вопросу раздела имущества после гражданского брака еще нет серьезной практики обращения в суды. Гражданский кодекс включил гражданских супругов в перечень наследников. В книге «Наследственное право» в статье 1261 четко указано, что лица, проживающие с наследодателем одной семьей не менее 5 лет ко времени открытия наследства, имеют право на наследование. Правда, только в 4-ю очередь. Однако есть второй вариант. Сразу после открытия наследства гражданский супруг может обратиться в суд с тем, чтобы суд установил факт фактических брачных отношений. Доказательствами могут служить
наличие совместных детей, форма номер 3 из ЖЭКа о регистрации по адресу умершего, подтверждение о ведении совместного хозяйства от родственников и соседей. Если суд установит факт фактических брачных отношений, то гражданский супруг или супруга сразу попадают в очередь номер 1. Как видим, все идет к тому, что вскоре не будет принципиальных отличий между гражданскими и зарегистрированными супругами. Уже сейчас и первые, и вторые являются законными. Основания для отказа в приеме заявлений о применении упрощенной системы налогообложения. Кодексом не предусмотрено основание для отказа в приеме заявлений о применении упрощенной системы налогообложения, которые составлены в соответствии с Налоговым кодексом. Одновременно напоминаем, что основаниями для принятия органом государственной налоговой службы решения об отказе в выдаче субъекту хозяйствования свидетельства плательщика единого налога является исключительно несоответствие такого субъекта требованиям статьи 291 Налогового кодекса, наличие у субъекта хозяйствования, который образуется в результате реорганизации, кроме преобразования, любого плательщика налога, непогашенных налоговых обязательств или налогового долга, возникшего до такой реорганизации. Представление в течение календарного года более одного раза заявления о переходе на упрощенную систему налогообложения. Это можно посмотреть в письме ГНС Украины от 19 января 2012 года номер 1746/7/17-1217. Штрафы за нерегистрацию баз персональных данных отложили до 1 июля 2012 года. Законом Украины от 13 января 2012 года номер 4343 отложено с 1 января 2012 на 1 июля 2012 начало введения финансовой ответственности за нарушение законодательства о защите персональных данных. В частности, за уклонение от регистрации баз персональных данных, а также за неуведомление физического лица, сведения о котором включены в такую базу и о его правах. Таким образом, у владельцев баз персональных данных есть время до 1 июля 2012 года успеть зарегистрировать базы персональных данных без опасения быть оштрафованными. Закон вступил в силу с 4 февраля 2012 года. Напомню, что компания Arcada Grant предоставляет услуги по организации и регистрации баз персональных данных, от консультирования по этому вопросу до полного документального сопровождения всего процесса. Более подробно об этом смотрите на сайте компании www.arcada.net.ua. Актуальные вопросы из практики заполнения и учета налоговых накладных. Налоговой службой разъяснены некоторые вопросы, связанные с регистрацией налоговых накладных в едином реестре. Например, структурные подразделения, которым делегировано право выписки налоговых накладных, имеют право регистрировать их в едином реестре. Если предприятие продает импортные товары не плательщикам НДС, то регистрация налоговой накладной в едином реестре не требуется. Также подтверждено, что в случаях выписки сводной налоговой накладной по поставкам импортных или подакцизных товаров, или если сумма НДС в такой налоговой накладной превышает 10 тысяч гривен, то регистрация сводной налоговой накладной обязательна. И еще одна хорошая новость. Не нужно подтверждать запоздалость налоговой накладной. Письмом от 13 января 2012 года номер 1120-7-15-3417-22 Налоговая служба Украины спустя десятки фискальных писем и разъяснений теперь наконец не требует для учета запоздавших налоговых накладных наличия документального подтверждения факта опоздания. Напомним, что традиционно в качестве такого подтверждения налоговики желали видеть письмо с заказным уведомлением с оттиском календарного штемпеля. Например, как было описано в письме ГНАУ от 22 февраля 2011 года номер 4905/7/16-15-17-10. Все документы, на которые я ссылалась на протяжении сегодняшней программы, а также другие новости, смотрите на сайтах www.arcada.net.ua и www.tv.arcada.net.ua. А если у вас есть еще вопросы, записывайтесь на консультацию по телефону 73 73 008, а также по телефону 093 379 24 55. В
заключение рубрики расскажу о действующих акциях. Актуально предложение от компании Arcada Grant о регистрации предприятия и предпринимателя по самой выгодной цене. Также действует акция. Каждый, кто приобретет программное обеспечение, такое как Медок, Лига, Динай, 1С с годовым сопровождением, получит в подарок сертификат на часовую консультацию по налогам, бухгалтерии или любым юридическим вопросам. Более подробную информацию об акциях смотрите на сайте компании www.arcada.net.ua. Если вы желаете принять участие в одной из названных акций, звоните, пожалуйста, по телефонам 73 73 008, 093 379 24 55. Также о таком желании можно сообщить по электронному адресу info@arcada.net.ua. В следующей передаче мы рассмотрим вопрос по внешней экономической деятельности. Это все новости на сегодня. Но прежде чем попрощаться, я хотела бы поздравить мужчин с Днем Защитника Отечества, несмотря на то, что официально такого праздника уже нет. Желаю вам оставаться надежной поддержкой и защитой не только для нашей страны, но и для своей семьи. На этом я прощаюсь с вами. Предыдущие выпуски программы «Закон, налоги, право» вы можете посмотреть на сайте www.tv.arcada.net.ua. С вами была автор и ведущая проекта Наталья Винтюкова. Желаю вам удачи и процветания. Пантеон Консалт проводит бесплатные ознакомительные семинары по теме «Эффективное инвестирование финансовых активов в высокодоходные инструменты». Пантеон Консалт профессионально подскажет, как, куда и, самое главное, сколько вы сможете заработать, инвестируя в инструменты, предложенные нашими аналитиками. Подробная информация о регистрации на семинар на сайте pantheon-consult.com или по телефону 78 80 416. Система Ліга Закон більше, ніж проста база даних нормативних актів. Це інтелектуальні і інформаційно-правові системи, що включають також багато аналітики, консультаційні матеріали, судова практика, довідники, шаблони типових договорів, інструкції, багато що інше. З Ліга Закон ви швидко знайдете відповіді на будь-які питання. Бухгалтерські та аудиторські послуги. Юридичні послуги для підприємств і громадян. Програмне забезпечення, створення вебсайтів, маркетингові дослідження. У компанії працюють висококваліфіковані фахівці у всіх названих галузях. Arcada Grant – запорука вашого успіху. Звертайтесь до нас за телефонами 73 73 208, 8 093 379 24 55, 725 02 85. Контактний імейл info@arcada.net.ua. Адреса сайту www.arcada.net.ua. Программа «Дом», которую представляет компания Arcada Grant, специально разработана для тех, кто мечтает о своем доме или квартире. Эта программа также работает для тех, у кого свое жилье уже есть. И тем не менее, есть еще и желание приобрести дополнительный пассивный доход, в данном случае от сдачи в аренду квартиры, купленной по программе «Дом». Программа «Дом» хороша для тех, кому нужно выкупить кредитное жилье, или для тех, кто хочет купить в рассрочку бизнес-недвижимость, или вариантов множество. Каждую неделю компания Arcada Grant регулярно проводит игру Cash Flow. Компания Arcada Grant представляет вашему вниманию этот своего рода эксклюзивный тренинговый курс, направленный на повышение финансовой грамотности, обучение управлению персональными и семейными финансами, а также основам и логике инвестирования. Игра «Денежный поток» также учит основам таких форм инвестирования, таким как игра на бирже, спекуляция недвижимостью, участие в бизнесе и создание своего собственного бизнеса. Игра Cash Flow позволяет перейти от мышления бедного человека к мышлению богатых,
понять, как принимают решения инвесторы и бизнесмены. Смотрите телепередачу «Сарафан» на телеканале «Реак» в понедельник, среду и пятницу в 13:30, а также во вторник и четверг в 17:30.